тірі болсам, қазаққа қызмет етпей қоймаймын. Здравствуйте, дорогие зрители, с вами YouTube канал Алаш24. Мы позвали на интервью, и нас принял к себе в гости уважаемый историк, алашевед и политический деятель Султанхан Акулы. С позволения нашего гостя мы бы хотели сделать еще ряд интервью об алашской эпохе, его лидере Алихане Нурмухамеду Букихане. Ряд наших вопросов могут показаться вам банальными, но это лишь потому, что они несут познавательный характер. Султанхан ага, расскажите, пожалуйста, почему алашская эпоха занимает центральную позицию в нашей истории, и почему именно они, а не большевики, являются основоположниками нашей конституции, нашей армии, нашего образования, науки и творчества? Главное, что сотворили деятели Алаш, лидеры Алаш, они восстановили казахскую национальную государственность. Современный Казахстан был создан не большевиками, скажем так, не декретом вожаков советской власти за подписью Ульянова, Ленина и Калинина. Дело в том, что это государство было, скажем, возрождено, восстановлено на территории ушедшего в небытие казахского ханства спустя ровно 70 лет со дня, скажем, окончательного распада казахского ханства в 1847 году. Спустя 70 лет, в декабре 1917 года, на территории того же казахского ханства, скажем, политическим волеизъявлением носителя государственности, казахской государственности, казахского народа, было восстановлено уже в современном формате настоящее национальное казахское государство. Да, мы буквально недавно, в декабре, отмечали 32-летие независимости. Но мы никогда не отмечаем, сколько лет прошло со дня восстановления нашей государственности. Дело в том, что в год 32-летия Казахстан должен был отметить, скажем так, 107-летие со дня образования современного Казахстана, уже в современном формате. Мы эту дату не отмечаем, даже вообще не замечаем это. Дело в том, что, как наши предки говорили, тот же Алихан Букихан говорил о том, что народ, который не знает свою историю, у этого народа нет будущего. Мы не замечаем, буквально игнорируем. Мы до сих пор живем, скажем так, под тенью лживой советской не историографии, а идеологии. Дело в том, что это государство было образовано. Вообще государство не создается декретом какого-то, скажем, там, человека или там, какой-то власти. Государство образовывается, скажем, волей народа. Эту волю народа, казахский народ, скажем, проявил в декабре 1917 года. С тех пор вот прошло 107 лет. Поэтому, почему это именно эпоха деятелей Алаш, Республики Алаш, почему она играет сейчас, скажем так, ключевую роль в современном Казахстане? Дело в том, что, во-первых, именно это государство было восстановлено, возрождено 107 лет тому назад. Это, во-первых, именно вот за практически 6 веков существования казахского этнического государства казахская культура, оно было впервые, скажем так, модернизировано, полностью, скажем так, изменено и модернизировано, и создана современная казахская культура именно в начале 20 века. Наша современная письменность, казахская грамматика, казахская литература и в целом казахская культура, и даже возьмем, скажем, сферу образования и науки, все это было создано, то есть, скажем, фундамент, незыблемый фундамент современного Казахстана, его культуры, его науки, образования и экономики, все это было создано в начале 20 века именно деятелями под идеей и флагом Алаш. Допустим, деятели Алаш, они были националистами, но этот национализм подразумевал не отрицание другой культуры, другого языка или другого этноса, или другого народа. Нет. Или идея Алаш предполагала, прежде всего,
любовь к своему языку, своей культуре, своей земле, своей родине и бескорыстная службе, да, интересам этого народа, этого государства. Истории и как, наверное, реализации нации вообще перед временем, да, истории. Потому что, с одной стороны, если смотреть, то деятели Алаш, они подразумевали места для представителей других народов. Да, Естественно, скажем так, ярким свидетельством тому может послужить, когда в декабре на втором всеказахско-киргизском, я подчеркиваю, потому что Республика Алаш это было не, скажем так, однородное этническое государство казахов. Это государство впитало в себя казахов, современных киргизов, каракалпаков вместе взятых. И тем более под идеей Алаш лежала не только идея возрождения казахского государства. Если мы в этом году отмечаем 800-летие со дня образования Улуг-Улус, великий Улус Джучи-хана, так вот, под идеей Алаш, основной целью идеи Алаш было именно возрождение, воссоздание великого Улуса Джучи-хана 8 веков назад. Возьмите, дело в том, что имя, народное имя, псевдоним, скажем так, да, народное имя Джучи-хана было Алаш, Алаш-хан. Соответственно, если западные историки историю, скажем, его империи Улуг-Улус, ну, условно назвали Золотая Орда, то это был, на самом деле было, скажем, условное название. Поскольку именно эпоху империи Джучи-хана, скажем, Великий Шелковый путь достиг своего пика в развитии. Потому что, вот возьмите сейчас Евросоюз, да, Европейский Союз, объединивший 27 государств Восточной и Западной Европы, где происходит свободное перемещение товаров, финансов и людских ресурсов. То же самое именно в Золотой Орде, скажем, эпоху Улуг-Улус Джучи-хана, происходило на евразийском пространстве свободное перемещение финансов, товаров и людских ресурсов. По сути, это Евросоюз стал, как бы, взял в пример именно эпоху Золотой. Поэтому она называлась, скажем, Золотой, условно. Теперь если исходить из того, что основателем, первым, скажем, правителем Улуг-Улуса был Джучи-хан, имя которого было, народное имя которого было Алаш, соответственно, эта империя должна была называться как вы думаете? Алаш-Орда. Не Золотая Орда, а именно Алаш-Орда. Почему, допустим, государство, созданное, возрожденное на территории, скажем, на бывшей территории казахского ханства, а еще раньше Улуг-Улус Джучи-хана, и почему она называлась Алаш, а не казахское государство? Да. Современные ученые, скажем, алашоведы, в основном несколько ошибаются, называя это чисто этнически, это, мол, слово Алаш, это, скажем, другое название этноса казах. Нет, это неправда. Почему говорят, да, вот Джучи-хан и Алихан Бөкейхан был лидером Алты-Алаш, 6 Алаш. 6 Алаш это что? 6 казахов было? Дело в том, что, скажем, там, основой империи Улуг-Улус Джучи-хана было 6 крупных тюркских родов, которые, это кто? Это казахи, это киргизы, это, скажем, башкиры, татары, ногайцы и так далее. Вот кого они назвали Алты-Алаш. Так вот, идея Алаш подразумевала именно восстановить эту государственность. Поэтому в 18 году, допустим, председатель правительства Алаш-Орда Алихан Бөкейхан и председатель правительства Башкирии уже подписали соглашение о создании единого казахско-башкирского государства. А казахское государство туда включало кого? Тех же киргизов, тех же каракалпаков. Допустим, сейчас современные ученые, скажем так, склонны изучать историю Алаш отдельно и историю туркестанского мухтарята, которую мы знаем по советской истории, как Коканская автономия. Да? Туркестанский мухтарят создан был не туркестанскими лидерами, там, узбеками, там, другими народами, а именно, скажем так, инициаторами и отцами-основателями туркестанского мухтарята были кто? Члены Алаш-Орды, члены партии Алаш, Мухаммеджан Танышпайұлы, Мустафа Шоқайұлы. Элементарно. Соответственно, туркестанский мухтарят, он был создан отдельно именно, чтобы не распугать, скажем так, революционную демократию России, скажем так, именно
заподозрить в сепаратизме, тюркском сепаратизме или воссоздании Великой Тюркской империи. То есть они могли заподозрить, скажем, действия тюркских лидеров начала 20 века именно пантюркизме. Пантюркизмом боялись как царская империя, так и революционная демократия периода 17-20-х годов, так и советская власть боялась как огня, как черт ладана. Поэтому, кстати, пантюркизм боится и современной Российской Федерации. Понимаете, да? Именно поэтому республика Алаш, она называлась именно с идеей воссоздания, возрождения той империи. Если Алаш-Орда сумела бы объединить все тюркские народы, подколониальной России тюркские народы, то они воссоздали бы именно ту великую империю Джучи-хана. Вот какая идея лежала. Поэтому, как мы уже сейчас осознаем, да, находясь между, скажем, китайским драконом и северным медведем, нам нужно объединение именно тюркских народов. И этот вопрос, это, скажем, идея, скажем, объединения тюркских народов снова становится актуальной же идеей современности. И этот вопрос уже был поднят, и уже эта идея уже, скажем так, реализовывалась, но она не успела реализоваться до конца. И самое главное, деятельность Алаш-Орды. Мы говорим, что они, мол, не смогли добиться своей основной цели. Нет, это ошибочно. Они, по крайней мере, сумели создать, скажем так, возродить казахскую национальную государственность, где мы с вами живем. Ну, это же вообще, в принципе, странно их обвинять в этом, потому что проект, который они предлагали казахскому народу, это же проект дальносрочный. Это же, долгосрочно, абсолютно. Это же не акция какая-то, да. Еще другая идея, которая, допустим, за последние 2-3 года появились новые, абсолютно неизвестные данные о деятельности правительства Алаш-Орда и Республики Алаш. Это о том, что до сих пор, скажем, по широко распространенному мнению, Республика Алаш, она не стремилась к независимости, к суверенитету. Это не так. Вот, допустим, один документ, обнаруженный, скажем так, в архиве внешней политической истории МИДа, Министерства иностранных дел Японии, как раз буквально переворачивает историю Республики Алаш, движение Алаш на 180 градусов. Дело в том, что на самом деле, да, в декабре 1917 года национальная территориальная автономия Алаш была создана, скажем так, изначально, как субъект, полноправный, равноправный субъект с другими предполагаемой Российской Демократической Парламентской Республики, Федеративной Республики России. Соответственно, по той идее, до прихода, до вероломного преступного захвата большевистской власти в России, идея была такая, что созыв, созванное Всероссийское учредительное собрание, должно дать добро всем подколониальным народам России право на самоопределение. Они воссоздают свои государства, и они на добровольной основе, как равноправные субъекты, формируют Российскую Федерацию. Скажем, по опыту, скажем, Соединенных Штатов Америки. Кстати, в выступлениях того же деятеля Алихана Бутихана, Раимжана Марсекова и других там представителей русской революционной демократии часто звучал именно пример Соединенных Штатов Америки, который состоит из, скажем, суверенных штатов. На самом деле это United States of America. States — это не штаты. States — это что? Это государство. То есть это United States of America нужно было правильно перевести как Союз государств Америки. И каждый штат, скажем так, современное понятие, да, это действительно суверенное государство, которое имеет свою конституцию, свои законы и так далее. Но их суверенитет несколько ограничивался общей конституцией Соединенных Штатов. И они хотели именно Россию преобразовать именно по образу и подобию Соединенных Штатов Америки. Но в то же время деятели Алаш в 18 году в Уфе, потом в Кустанае, потом в городе Алаш, Оренбурге и Самаре именно обсуждали возрождение именно тюркского государства. Тюркского государства, скажем, 19 века, Улук Улус Джучи-хана. Поэтому назвали идеей Алаш и назвали государство Алаш,
А государство, это правительство государства. Вы когда-нибудь в истории видели, чтобы правительство, оно может называться, да, Совет министров, Да. Кабинет министров или правительство. Да. Но никогда ни одно правительство не носило еще какое-то имя, например, как вот, допустим, правительство Республики Алаш, Алаш-Орда. Потому что под ним скрывалась именно идея восстановления именно государства, империи Алаш-Орда. И они к этому стремились, и уже, скажем, отчасти они сумели реализовать. Но именно захват власти, во-первых, большевиками, и затем военная интервенция советской власти во все новосозданные национальные государства, это, во-первых, советская власть нарушила свою же декларацию о правах народов России, принятые 2 ноября, буквально через неделю после прихода к власти в России. В нарушение, допустим, возьмем в декабре 1917 года на втором всеказахско-киргизском Курултае, скажем, образовывается национально-территориальная автономия Алаш как субъект предполагаемой Российской Федерации. И перед этим в ноябре на всей территории бывшей Российской империи состоялись выборы во Всероссийское учредительное собрание, которое должен был определить будущее государственное устройство России, постимперской, постреволюционной России. Большевики были тоже в этом заинтересованы. Именно поэтому в конце октября правительство Совет народных комиссаров России подписывает указ о проведении выборов и созыве Всероссийского учредительного собрания, чтобы большевистская советская власть, она понимала, что захватив, свергнув временное правительство, занимая ее место, то советская власть тоже становится временным правительством до созыва Всероссийского учредительного собрания. Но советская власть, скажем так, проведя выборы, кстати, это были, скажем так, самые первые и последние открытые, честные, скажем, справедливые выборы на территории, скажем, постсоветской территории, пространстве. После этого никаких выборов практически не было. Так вот, на этих выборах большевики эти выборы провели с абсолютной убежденностью, что они эти выборы выиграют. Своими популистскими там лозунгами, типа, да, вся власть советам, там, фабрики, заводы рабочим, земля там крестьянам, мир любой ценой и так далее. Но так получилось, что выборы советская власть проиграла, набрав всего 34%. Да, а эсеры набрали более 50% голосов. Соответственно, судьба, скажем так, уж советской власти оказалась на волоске. Если сейчас созвать Всероссийское учредительное собрание, то оно отказалось бы признать, скажем, легитимизировать советскую власть, преступную советскую власть. И поэтому большевики, советская власть, она долго раздумывая, в конце концов, решилась созвать Всероссийское учредительное собрание на 5 января 18 года. Это по новому календарю, это получается 18 января 18 года созывает Всероссийское учредительное собрание. Но Всероссийское учредительное собрание, в первую очередь, уже провозглашает Россию, заметьте, федеративной демократической республикой, что было требованием всех казахских областных и 2 общеказахско-киргизских курултаев, съездов. То есть Всероссийское учредительное собрание дало добро всем бывшим колониальным народам России право на самоопределение. Они пойдут на формирование Российской Федерации, не пойдут, это их будет решение. Как я уже сказал, что уже новообразованное, возрожденное национальное государство, в том числе были и, скажем так, областные, как вот сибирская автономия, да, они могли, скажем так, не пойти на объединение в Российскую Федерацию, демократическую федерацию, а могли и пойти. Выбрать свой путь, да. Выбрать свой путь. И после этого Всероссийское учредительное собрание отказывается признать советскую власть и легитимизировать ее. После этого советская власть была вынуждена, скажем, 2-й раз совершить государственное преступление и насильственно разогнать Всероссийское учредительное собрание. И с этого момента Российская Федерация, Россия, бывшая колониальная имперская Россия, она распалась. Потому что советскую власть никто не признавал. Соответственно, все те национально-территориальные автономии, как
Алаш, Туркестан, Башкирия, допустим, та же Украина, Беларусь и Закавказская республика, они уже все моментально обрели суверенитет, потому что над ними не было другой, скажем, федеративной власти. Соответственно, допустим, то, что советская власть уже, скажем, ну как до сих пор было принято, да, что-то это то, что советская власть начала войну против всех новообразованных государств, это называлось как бы гражданская война. Это не так, это была не гражданская война, это была и военная интервенция советской власти на территорию уже новых образованных государств, в том числе национальных. И то, что советская власть вторглась на территорию Республики Алаш, это была интервенция. Это была не гражданская война, потому что мы не являлись частью той России. Мы уже суверенное государство. Поэтому советская власть установила свою власть на территории современной Украины, Кавказских республик, Башкирии, Татарстана и других республик именно насильственным путем военной интервенции. То есть мы должны полностью переписать ту историю, что нам досталось, скажем, дурным наследием от советской идеологии и истории. Именно поэтому, скажем так, именно история начала 20 века, история эпохи Алаш является ключевым элементом, скажем, существования современного Казахстана. Потому что именно история начала 20 века дает нам очень много полезных, скажем так, примеров, как строить, скажем так, отношения на международной арене с той же Россией, Китаем и другими соседями. Это во-первых. Во-вторых, как строить нашу экономику. А Казахстан со своей территорией – это исконно аграрное государство. Мы могли стать, допустим, почему все деятели Алаш были, скажем, обвинены и расстреляны как японские шпионы, потому что они черпали, скажем, самые передовые идеи не только, скажем, у Японии, но и во всех других успешных, развитых государствах мира. У них же две модели были, швейцарская и японская. Ничего подобного. Нет, просто они, скажем, взяли, скажем, пример самый лучший, самый, скажем так, эффективный. В том числе они могли взять там какую-то идею из японской там революции Мэйдзи. Но они же не ошиблись, сейчас мы смотрим. Абсолютно. Страны, да. Потому что все идеи, они, допустим, как Япония, они не могли просто взять схему Японии и, скажем, реализовать на территории Казахстана. Нет, они хотели реализовать это именно с учетом нашей национальной особенности. Ну, скажем так, по сравнению с той же Японией, которая состоит из 1000 островов, которые трясутся от землетрясения чуть ли не каждый день, и недра, которые не так богаты, как наши казахские земля, а казахская земля – это целостная территория, богатство которых просто неисчислимо. По сравнению с Японией мы могли бы ту же, скажем, идею реализации, скажем, да, идею революции, реставрации мы могли совершить намного эффективнее и быстрее, возможно. Вообще вот эта вот большая ошибка многих людей, которые не знакомы с алашской эпохой, они полагают, что вот если бы Российская Федерация не пришла, там мы бы так и жили в юртах, они совершенно не учитывают наш опыт государственного народа. Мы же народ-государственник, еще такой народ, который имеет империалистическое прошлое, у нас были города. И, соответственно, с этой вот интеллигенцией, с лидерами, да, вот партии Алаш, было бы странно, если мы бы не смогли реализоваться, как вот современный Казахстан, если не лучше даже, выиграв при этом себе 100 лет примерно, да, жизни, получается. Нет, установление советской власти 70 лет под идеей коммунизма отбросило развитие казахского государства, казахский народ на 100 с лишним лет назад. Если, ну, конечно, история не терпит сослагательного наклонения, но те идеи деятелей Алаш, лидеров Алаш, оно бы позволило бы казахскому народу совершить просто очень большой, скажем, рывок в своем развитии. Возможно, мы уже к началу Второй мировой войны мы уже подошли бы, скажем, уже будучи состоявшимся, развитым государством. Возможно, если бы Казахстан тогда развивался именно своим путем, возможно, Второй мировой войны, может быть, и не было. Дело в том, что мы сейчас до сих пор не знаем, что, по идее, одним из зачинщиков Второй мировой войны был не, скажем, нацистская Германия, а именно Советский Союз
совместно с нацистской Германией. Дело в том, что эту войну начала и Германия, и Советский Союз в 1939 году. Восточной Европы. Естественно, когда Германия в 1939 году, скажем, пакт Риббентропа, это Молотова, да, они когда разделили уже Прибалтику, скажем, Польшу разделили наполовину, и в ноябре 1939 года Советский Союз напал на Финляндию, Германия напала на Польшу и другие государства. Поэтому Вторая мировая война начала именно Советский Союз и нацистская Германия. Возможно, если бы, допустим, Казахстан, Украина, они развивались своим особым национальным путем, то этой войны, скорее всего, и не было бы. А вот, Султан Хан, такой вопрос у меня к вам. Значит, я наблюдаю, вот учитывая то, что действительно это является фактом, что алашевцы — это отцы-основатели многих современных направлений, да, нашего государства. И вот наблюдая за этим, я вижу, что тем не менее люди, работающие в армии, казахстанцы, да, они больше грезят по Красной армии, там, это для них какой-то вот пример. Люди, представители науки, они грезят вот по этой вот Академии наук там, СССР, да. Там представители, значит, ну, какие-то вот лидеры мнения, да, они тоже вот говорят, то, что вот мы там находимся под этим вот зонтиком, под этим зонтиком. Почему, значит, в начале 20 века коммунисты по типу Голощёкина и многих других говорили, что коммунизма нет среди казахов, мы не можем его навязать, у нас не получается. И как почему-то, когда Советский Союз, значит, разваливается, появляется вот эта вот какая-то скорбь, печаль и тоска, да, и они не хотят себя сравнивать, там, например, представители нашей армии, да, с армией, вот, что мы наследники там алашской армии, или мы наследники той вот армии кочевников, да, они говорят за Красную армию, там, чокаются, пьют. Дело в том, что когда мы 16 декабря 1991 года объявили свою независимость, во власти остались лидеры вчерашней коммунистической партии во главе с Нурсултаном Назарбаевым. А вокруг него, скажем так, были собраны все бывшие лидеры, скажем, комсомольской, скажем, комсомольской, казахского комсомола, да? Тот же возьмем там Имангали Тасмагамбетов, Нурлан Нагматуллин, там и другие, допустим. За 32 года независимости мы такие, скажем, не предложили своему народу уже национальную идеологию. Мы до сих пор находимся под тенью советской лживой идеологии. Советская история наша, советская трактовка нашей истории, она не история. Это голая лживая историография о том, что казахское государство было создано благодаря большевистской советской власти. Это не так, как я уже сказал. Это государство было создано в 1917 году, в декабре, именно казахскими национальными лидерами. Причем территория современного Казахстана, которым мы хвастаемся, гордимся, что мы 9-е государство по площади своей земли, отстоял кто? Лидер Алаш. Современную границу Казахстана определил не Нурсултан Назарбаев, которого мы, скажем так, расхваливали, пропагандировали как первого президента. На самом деле он не был первым президентом Казахстана. Первым президентом современного Казахстана был именно Алихан Бөкейхан. Если мы знаем, что тем более Республика Алаш это было первое государство на территории современного Казахстана, которое родилось именно как первое светское и первое парламентское государство. По проекту Конституции Республики Алаш это была парламентская республика. Заметьте, в 1917 году после образования национальной территориальной автономии Алаш, скажем, сформировали ее правительство, скажем, да, из 25 членов. Как вы сказали, что деятели Алаш, они были, скажем так, не просто интернационалистами, да, они не были интернационалистами. Они просто были демократами, гуманистами. Поэтому 10 мест из 25 членов правительства Алаш они оставили для представителей других народов, русских там и других народов, живущих среди казахов. Вот вам демократия подлинная, да? И более из 25 человек ни одного деятеля, скажем, религии не было. Это было подлинно светским государством. Тем более, кратко, скажем так, заметка Алихана Бөкейхана накануне образования, скажем, Республики Алаш, он сказал, что религия должна быть отделена от государства, чтобы государство не вмешивалось в дела религии. И также религия не имеет права вмешиваться в
дела государства. Это было действительно светское государство, а не государство Республики Казахстан, образованное в 1991 году, объявившее свою независимость, где по Конституции мы являемся светским государством. На самом деле все 32 года мы вмешивались в дела религии. Не правда ли? Как мы знаем, что до 19 года всех, скажем, муфтиев, первых муфтиев Казахстана назначал кто? Президент Нурсултан Назарбаев. И к тому же интересен опыт Российской империи, потому что она же тоже внедряла в мусульманское общество мул для легкого манипулирования. Ну, это, скажем, не наша тема, это тема другого разговора. А теперь, скажем так, первая регулярная национальная армия была создана не в 1992 году, как Комитет обороны уже независимого Казахстана. Первая регулярная армия была создана 24 июня 1918 года указом правительства Алаш-Шарды, что в составе Алаш-Шарды образовывается военный совет с передачей ему, скажем, функций Министерства обороны, обязанностей и функций Министерства обороны. И первым министром обороны Республики Казахстан, вернее, современного Казахстана, был, скажем так, не Сагадат Нурмагомедов, а был штабс-капитан, участник Первой мировой войны Хамид Токтамысулы, которому уже в ходе, скажем, войны против советской интервенции получил звание полковника. Это был действительно кадровый, опытный офицер, который начал создавать первые войсковые части армии Алаш. Это было где-то около 6 конных кавалерийских полков, 2 бригады и несколько артиллерийских дивизионов. Это был действительно костяк, скажем, основа первой регулярной национальной армии. Мы почему эту дату не отмечаем? Я уже предлагал однажды, есть у нас Ертаев, бывший министр обороны, потом долгие годы он был депутатом Мажилиса, я ему предлагал, давайте мы эту дату оставим как день образования первой казахской регулярной национальной армии. Образование современного Казахстана это, скажем, по старому календарю это 12 декабря, а по новому календарю это 25 декабря, это день образования современного Казахстана. Мы можем еще взять много дат, да, когда мы, наконец, точно определили границу современного Казахстана. Эту дату тоже можно определить именно по истории. Допустим, Азербайджан, Украина, другие национальные республики, постсоветские республики, они этой датой, этим событием начала 20 века, которые именно создали основу современной Украины, они отмечают, они на национальном государственном уровне отмечают эти даты, вписаны в их конституцию, золотыми буквами в их историю. Только мы отрицаем. Есть, знаете, великолепное выражение Халил Дусмухамедуллы, член Алаш-Шарды, который сказал, что собака, увидев свое отражение в зеркале, не узнает свое отражение и начинает гавкать. Так вот, мы напоминаем, современный казах напоминает именно ту собаку, которую не знает свою историю и начинает гавкать на свою историю. За 300 года мы так и не написали нашу подлинную историю. Более того, сейчас по поручению президента Тукаева, скажем, составляется 7 томов уже, скажем так, новая 7-томная история Казахстана. И самое интересное, самое печальное, я бы сказал, что историю Казахстана начала 20 века пишут те ученые, которые нам досталось, скажем, в дурное наследство от советской историографии, от советской школы истории, там в лице, скажем, ряда академиков, не хочу я назвать их имени. Я сколько раз беседовал, настаивал с директором Института истории и этнографии, чтобы современную историю, подлинную историю Казахстана нужно поручить новым ученым, не советским казахским ученым, которые до сих пор смотрят на нашу историю именно глазами, штампами, скажем, стереотипами советской школы истории. Вот о чем речь. И завтра дело в том, что эти 7-томники станет, скажем, основой для учебников, учебной программы средних школ и вузов. То есть мы снова будем ошибаться, не знать только неподлинную историю. Опять же, пользоваться аргументами марксизма. Естественно, элементарно. Султан Хан Ага, а вот можете рассказать поподробнее, учитывая, мы сейчас немного сократим вопросы, потому что время уже, да, как я понимаю. Сейчас вот, значит, предпоследний такой вопрос. Очень, думаю, важный. Как вы считаете, может, есть какие-то слухи, так сказать, да, которые остались до наших дней, в чем была ненависть Алиби Джангильдина и Сакена Сейфуллина по отношению к Алихану Нурмухамедову?
Там была не только ненависть, антипатия, скажем так, да? Не только Алибека Жангельдина, Сакена Сейфуллина, Турар Рыскулова и других. Дело в том, что, давайте возьмем так. Турар Рыскулов тоже, простите? Естественно. А он же в последние дни, вот когда Алихан находился в Москве, он же наоборот, как бы там, типа, мы встретили Алихана, типа, вот как-то к нему с уважением, да? Это был эпизод, когда в 1933 году, скажем, в каких-то вот таинственных обстоятельствах умер его зять Смагул Садвакасулы. Именно на похоронах Нагмет Нурмакула и Турар Рыскулов, скажем, как и полагается любому казаху, подошли к старшему и, проявив уважение, присутствовали на похоронах, вернее, сжигании тела Смагула Садвакасула в крематории Донского кладбища в Москве. Если вы почитаете, скажем так, доносы, то, что служебные записки Турара Рыскулова, общий объем которого может составить целый очерк, там около 10 или 20 его доносов именно не только на всех членов партии Алаш во главе с Алиханом Бөкейхановым. В этих письмах он даже дает каждому, и первый из них по списку идет Алихан Бөкейханов, он дает каждому из них характеристику. Кем они были, чем занимались до революции и после революции. То есть Турар Рыскулов их всех описывает как контрреволюционеров. Турар Рыскулов, получается, он ярчайший революционер на территории Казахстана. Хорошо. Алибек Жангильдин, мы, вот, допустим, сейчас современные, скажем, ученые часто говорят, нельзя наших видных деятелей Казахстана, да, их сталкивать. Дорогие мои, история — это вам не литература. Даже в литературном произведении, романах, допустим, если нет конфликта интересов, столкновения идеи и личности, это уже не произведение. А история тем более. Вы должны конкретно, точно знать, чья идея служила против интересов народа. Мифологизировать не надо. Естественно. Если бы не было, скажем, столкновений в начале 20 века между деятелем Алаш и, скажем, казахско-советскими большевиками, то это не история. Поэтому, когда мы точно должны знать, кто служил интересам нации, а кто служил против этого. Вот тогда эта история будет, во-первых, интересной, и тогда эта история для нас будет и ориентиром, и предупреждением, как нельзя поступать, как нужно, какую политику нужно продолжать. Вот именно. Алибек Жангильдин, давайте возьмем его имя, вообще подлинное имя, Али Жалгабайұлы. Алибек Жангильдин, причем, как вот Ахмет Байтұрсынов писал, в 1910-х годах в Османской империи возникло движение, их называлось так, младотюрками, движение младотюрками. Это были Ниязбей, допустим, другие там деятели, да, лидеры этого движения. Так вот, он хотел быть похож на него и взял себе имя Алибей. А на самом деле, да, в молодом возрасте он добровольно принял православное христианство и закончил, да, как Николай Степнов. Да, он закончил, скажем, духовную семинарию православной церкви, потом поступает в высшее учебное заведение, да, духовную академию, заканчивает ее, и он возвращается в родные края, скажем, в Тургайском уезде, скажем, Тургайской области, Тургайский уезд, где обитал его род, его родные, и он там вел миссионерскую деятельность, чтобы принять казахов православной церкви. Наше национальное географическое общество гордится Алибеку Жангильдину, что он был первым, скажем, путешественником. Ребята, давайте посмотрим историю. На какие средства, какие места он посетил во время своего, скажем так, путешествия, когда он обошел полмира. Он посетил на средства православной церкви, чтобы посетить святые места православной церкви на Среднем Востоке, на территории России, вплоть до Японии. Это его, скажем так, мировое путешествие. А почему наше национальное географическое общество скрывает этот факт? Не потому, что он такой богатый, такой очень любопытный человек. Да? Он, да, совершил это путешествие на деньги и программе православной церкви, священного синода. Мы эту вещь скрываем. Почему мы сами себя обманываем? Так вот, Алибек Жангильдин, он никогда не занимался революционным движением. Он только в 16 году вступает, скажем, в большевистскую партию. А до этого он был буквально бездельником. Его, скажем, православная церковь устраивал там переводчиком
Тургайском областном управлении. Оттуда его буквально увольняют, выгоняют. Он потом занялся еще чем-то. И в 16 году он приезжает в Тургайскую область, где его род кипчаки поднялись против царской цель. Восстание 16 года, безоружное. Он в своих воспоминаниях пишет о том, что когда они, скажем, решили напасть на город Тургай, 10-тысячном войске, скажем, повстанцев, на 10 тысяч воинов было 100 винтовок. Берданок, не винтовки, а охотничье оружие. И тем не менее Алиби Жангильдин их уговорил напасть. Это было буквально толкать людей на верную гибель. Провокация. Потом он забрал деньги, чтобы купить для повстанцев оружие. И куда? И свалил. Это вот человек, и который был женат 4 и последняя его жена, из 4 жен, только последняя жена была казашка, и отцу которого он, скажем так, обвинил, скажем так, в контрреволюционной деятельности, это Аспандияр Кенжеоğlu, его младшая дочь Софья вышла за него, только ради того, чтобы он мог спасти отца Аспандияра от, скажем так, смертельной казни. И получилось, и он, тем не менее, он обманом женился на ней, а когда его жена узнала уже в 50-е годы, в конце 50-х годов, когда пошла первая волна реабилитации, скажем, безвинно репрессированных, когда она узнала о том, что к расстрелу своего отца приложил руку и ее муж Алиби Жангильдин, она развелась и ушла от него. Это вот трагедия. Почему мы не пишем эту историю? Он же еще к тому же призывал наши народы, центральноазиатские народы и даже народы Афганистана к священной борьбе, будучи, получается, Николаем Сипновым, да? Не, эту сторону я, эту сторону я не знаю и не буду ничего говорить. Вот скажу, что кроме Алиби Жангильдина и Турара Рысқұлова, Сакен Сейфуллин тоже. Вот кстати, в 25-м году, как только его, скажем, не переизбрали на пост председателя Совета народных комиссаров Казахской автономной республики, буквально через несколько дней он написал, скажем так, донос на имя Сталина, где он обвинил во всех грехах деятеля Алаш. Мы знаем его, скажем, мемуары, да? «Тернистый путь». Мало кто знает, что этот роман, эссе, скажем, да, он сначала начал писать именно как донос. Обычно мы знаем, что люди, любой образованный человек, обычно мемуары пишет уже ближе к концу жизни, когда он уже отработал, отслужил, вышел на пенсию, когда делать нечего, он пишет. Почему этот молодой человек, скажем, даже чуть старше 30 лет, начал писать мемуары, где он перечислил всех деятелей Алаш, всех активистов, членов партии Алаш, членов правительства Алаш-Орда, чтобы по ним завтра, через какое-то время, в конце уже 20-х годов, в 28 году, когда руководитель Казахстана пришел, скажем, Филипп Исаевич Голощёкин, и потом деятели Алаш, именно по его, скажем, роману-эссе начали искать, находить, арестовывать, наказывать деятелей Алаш. Вот именно. Почему мы эти вещи не пишем? А Сакен, насколько я помню, Сакен Сейфуллин, он уже работал под началом Алихана Нурмухамедовича? Да? Нет, он никогда под ним не работал. Есть такой эпизод, скажем, да? В газете, кажется, нет? Нет вот такого? Он никогда, вообще Сакен Сейфуллин никогда не имел никакого отношения к движению партии Алаш. Возьмем даже 16-й год, когда, допустим, деятели Алаш, во главе с Алиханом, большая группа казахской интеллигенции поехали на Западный фронт, чтобы, скажем, позаботиться и защищать интересы казахской молодежи, призванной на, скажем, тыловую работу. А где же был тогда Турар? Где был Сакен? Где был Алиби Жангильдин и другие, скажем, казахские первые коммунисты, большевики? Где был Бокин, Тохаш Бокин? Где все остальные, уже в 17 году ставшие там первыми казахскими коммунистами? Они были убежденными коммунистами. Кстати, очень примечательное письмо Ахмета Байтурсунула от 1925 года, адресованное Алихану Бөкейхану, где он пишет, что наши казахские коммунисты, настоящие подлинные коммунисты, прямо там какой-то пробы, высшей этой пробы золота, чем, говорит, московские
полусырые коммунисты. То есть казахские коммунисты, они даже переборщили тех подлинных коммунистов, которые сидели в Кремле. Фактически, именно массовые репрессии деятелей Алаш, национальной интеллигенции, виновны кто? Казахские большевики-коммунисты. Тот же Турар, тот же Сакен, тот же Алиби. Голощекин, назначение Голощекина стало, скажем, возможным для Сталина, вернее, дал повод Сталину отправить в Казахстан Голощекина, где после, скажем так, пятой партконференции, где Сакен Сейфуллин не прошел на следующий срок председателем Совета народных комиссаров, Алиби Жангельдин написал буквально: «Прошу отправить подлинного коммуниста». И он отправил... Да, Турар Расколов, он целый очерк написал, потом Сакен, и потом Алиби Жангельдин написал такое письмо: «Пришлите нам подлинного, настоящего коммуниста». Настоящим коммунистом оказался человек, Филипп Исаевич Голощекин, который был, скажем, исполнителем расстрела последней императорской семьи, причем самым жестоким образом. Это был настоящим коммунистом. Да, эту жестокость он еще хуже проявил на территории Казахстана. Когда он, идя в свой кабинет, секретаря, скажем там, крайкома, киргизского крайкома, он перешагивал по улице через трупы, уничтожил казахов от голода. Мы еще хочу сказать вот одно. Допустим, наши ученые, тех же демократов, до сих пор не могут установить, сколько было казахов до начала голода. Они ошибались и даже в начале этого голода. Мы до сих пор, у нас официально существует голод в Казахстане, начался в 1932-1933 годах. Это ложь. Голод в Казахстане, оказалось, начался в 1928 году, когда провели, скажем так, полную конфискацию имущества, так сказать, баев вообще казахские. Начали образовывать, так сказать, колхозы, совхозы. Голод начался в 1928 году. И сколько умерло от голода, мы до сих пор не можем установить. Кто-то называет 1,5 миллиона, кто-то 2, кто-то уже за уши вытянув до 2,5 миллионов. Дело в том, что все эти ошибки исходят из того, что мы до сих пор не знаем, сколько было казахов к началу голода. Давайте исходить тогда, хорошо, если советская, скажем, всенародная перепись 26-го года, 37-го, 39-х годов, а если она была ложна, потому что в советское время уже статистика, она существовала сама по себе, из фантазии, скажем, советской власти, то на территории бывшей Российской империи была первая народная перепись в 1897 году. Исходим из тех данных. Да? По итогам той переписи, первой переписи на территории Российской империи 1897 года казахов было 4 миллиона 84 тысячи человек. Узбеков было 726 тысяч, киргизов было 201 тысяча, туркменов 260 тысяч, каракалпаков примерно 100 тысяч. Возьмем 2022 год, с той переписи прошло 125 лет. Узбеков сейчас 29 миллионов на территории, население Узбекистана сейчас где-то, по разным данным, от 34 до 36 миллионов. Из них узбеков примерно 29 миллионов. Считайте, за 125 лет узбеки, оказывается, выросли на 17,2 раза. Киргизы на 22,4 раза. Если тогда, в 1897 году, казахов было больше 2 раза, чем узбеки, казахи, киргизы, туркмены, сарты вместе взятых. 2 раза больше. Если казахи своим природным образом выросли на те 17,2 раза, то казахов сейчас было бы 70 миллионов человек. А если мы выросли, наш рост был бы в таком же уровне, как, допустим, киргизы, то у нас было бы 98-100 тысяч человек. Отсюда вывод. При искусственно организованном Голощекином голоде казах погибло. Казахов уже было больше 7 миллионов человек. Больше 7 миллионов. Дело в том, что в 1924 году, за 2 года до первой переписи, советской переписи населения в 1926 году, Алихан Бөкейхан в октябре 1924 года пишет на страницах современной газеты, правительственной газеты «Егемен Казахстан», тогда это назывался «Еңбекші казак», трудовой казах. Казахов было в 1924 году 6 миллионов 450 тысяч человек. А советская перепись 1926 года, спустя 2 года, казахов считает сколько?
меньше 4 миллионов. Вот о чем речь. То есть советская власть изначально уже готовила казахов, скажем, сломать через голод, массовые репрессии, потому что из, скажем так, субъектов Советского Союза самые многочисленные казахи и украинцы больше всех сопротивлялись, скажем, советской политике, их политике, скажем так, коллективизации. Конечно, постоянное восстание. Постоянное восстание. И нужно было именно сломать хребет именно казахского и украинского народа, где было больше всех погибло от голода и массовых репрессий. И эта политика сейчас продолжается. Мы знаем, что какое кровопролитие происходит на Украине. Скорее всего, я не хочу говорить это, упоминать, но мы тоже находимся не в самой безопасной ситуации. Султанхан ага, ввиду ограниченного времени, наверное, мы пока закончим интервью. Думаю, мы обязательно продолжим. Зрители, не расстраивайтесь. Я понимаю, Султанхан ага, его всегда мало, потому что это большой кладезь знаний. Мы обязательно продолжим в следующем интервью. Подписывайтесь на нас, оставайтесь с нами. Ссылки на аккаунт Султанхана ага тоже мы укажем обязательно. Спасибо вам большое за интервью. Очень благодарен. тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын.